Я понял, в чем ваша беда. Вы слишком серьезны. Ошибку свою исправь. Подпишись на мой канал. Смотри все. Не пропускай. Ребята, всем привет, с вами Жора Минский. Итак, радиошутка, радиоприкольчик от Жоры Минского. Есть вот такой радиоприемничек, он называется радиоприемник Хохол. Итак, включаем и давайте посмотрим, послушаем, повеселимся. Поехали. Прием, прием. Как меня слышно? Как меня слышно? Прием, прием. С ними Жора Минский. Веду трансляцию. Слышно? Прием. Как меня слышно? Ребята, срочно нужна ваша помощь. На этой частоте в тайге очень скучно. Поэтому берите 2 ящика коньяка, гитару, радиоприемники «Океан», ВЭФ, спидолу, разные другие радиоприемники, закуску, колбасу и быстренько на вертолет. И ко мне в тайгу. Локацию скину чуть позже. Здесь мы с вами распалим кострик, сядем кружком, нальем коньячка под гитару, попоем наши добрые песни из Советского Союза, послушаем радиоприемники, поставим сразу всем радиоприемники бланки FM и будем балдеть. Потом пойдем гонять медведей, если они нас не погоняют. Как меня слышно? Прием, прием. Я надеюсь, вы оценили мой юмор. С вами был Жора Минский на частоте 5 МГц, 59-95 метров. Прием, прием. Как меня слышно? Не тормозим. Коньяк, приемники, гитара, вертолет. Тайга, Жора Минский. Всем добра, мира, голубого неба над головой. Всех жду. Всех жду себе в гости. Ребята, надеюсь, вам было весело. Всем пока. С вами был Жора Минский. Ха-ха.